Всем привет! Это канал Kinder Surprise Collection. На прилавках магазинов появились такие чудесные десерты Kidsworth серии Щенячий патруль. Смотрите, какие красивые тут у них обложечки, красивые персонажи нарисованы. Интересно, какие же игрушечки будут внутри. И в конце выпуска, после того, как мы откроем десертики, мы с вами посмотрим, что же у нас тут за пицца такая мармеладная от Chupa Chups. Давайте мы пока отложим в сторонку и приступим к распаковочке. У меня представлено 3 вида обложек. Это у нас Крепыш, Скай и, по-моему, Райдер, если я не ошибаюсь, зовут этого третьего малыша. Ну, давайте мы начнем с Крепыша. Вот так вот выглядит обложка со всех сторон. Десертик выглядит вот таким вот образом. И, по-моему, здесь где-то должна быть у нас насечка. Да, вот она. Сейчас мы откроем и посмотрим, что же нас ждет внутри. Ой! Так, у нас в верхней половиночке игрушка, а внизу, в нижней, у нас десерт. Но опять-таки для тех, кто, может быть, не знает, как он выглядит, я открою, покажу. Это такой пудинг шоколадно-ванильный, на самом деле очень вкусный, даже если кому-то кажется, что выглядит он не очень красиво. Ну что ж, давайте мы приступим и посмотрим, какая игрушка здесь. Ой, смотрите. Какая-то фигулька. Я, честно говоря, рассчитывала, конечно, все-таки, что здесь будут не только брелки, но и фигурочки. И даже без вкладыша. Вот такой вот брелок. И, честно... смотри, даже подписано Marshall. Очень здорово, это приятно. Spin Master у нас производитель. И вот такой вот брелок, карабинчик твердый. Печать очень аккуратная. Но, честно говоря, за такие деньги, сколько стоит десерт, хотелось бы все-таки увидеть игрушку. И я думаю, достаточно можно было бы сделать ее неплохого качества. Ну что ж, первый сюрприз у нас вот такой. Следующий сюрпризик давайте откроем с очаровашкой Sky. Вот такая вот она. Кстати, как-то немножечко вытянутая. Я сейчас обратила внимание, они более кругленькие в мультике. Так, и смотрим, что тут у нас будет. Тоже брелок? Или, может быть, какие-то еще там попадаются сюрпризы. Жалко, конечно, что нету вкладыша. Здесь у нас также десертик. И тут у нас что такое? Ой! А тут, смотрите, тут у нас браслет. Написано «Щенячий патруль». И тут тоже «Щенячий патруль». Как этого щеночка зовут? Напишите, пожалуйста, кто знает. Так, а как он открывается, этот браслет? Как-то туго застегнут очень. Сейчас я попробую его расстегнуть. Ну что ж, вот так вот выглядит браслет, очень тугой у него был замочек, также Spin Master производитель. И смотрите, как мило сделали здесь замочек в форме косточки. Прикольно, на самом деле, такая идея. И достаточно, мне кажется, будет он хорошо держаться, если... Да, вроде достаточно неплохо держится. Сейчас попробуем еще разочек. И вот так вот он будет выглядеть на детскую ручку. Для фанатов Щенячьего патруля, по-моему, очень даже неплохо. Такая вот игрушка, но, повторюсь, мне кажется, все-таки лучше было бы, чтобы это были фигурки, с ними же можно играть, а это просто такой вот детский аксессуарчик на ручку. Ну что ж, и закончим мы наше знакомство с этими десертиками, с этими сюрпризами, с вот таким вот десертом, на котором нарисован Райдер, по-моему, Райдер, если я не ошибаюсь. Снимаем и смотрим, тут у нас десерт. А там, как я вижу, у нас опять браслет. Но на этот раз хотя бы он другой, хорошо, хоть не повторный. И тут у нас, кстати говоря, сам Райдер и нарисован. Вот посмотрите, какая аккуратная печать. Конечно, к печати придраться нельзя. Очень-очень все аккуратненько. Глазки, носик. И браслетик точно такой же, как и прошлый, только другого цвета. То есть не будем снимать замочек. Вот так вот он выглядит. Такой очаровашка. Ну что ж, а теперь давайте приступим к десерту. Вот такая вот сладкая пицца от Chupa Chups привлекла мое внимание на кассе в магазине Лента. Мини-мармеладная пицца с натуральным соком специально для праздника. Очень интересно посмотреть. Смотрите, как классно сделана коробочка. Давайте снимем вот эту бумажку.
Смотрите, прям как настоящая пицца. Даже не скажешь, что там внутри у нас вкусняшка. И когда мы открываем, мы видим вот такую прелесть. Давайте вытащим ее из пакетика аккуратненько. Смотрите, наша пицца поделена у нас на 5 секторов. Сейчас мы ее аккуратненько еще разочек достанем отсюда. И тут у нас и ягодки, и яичница, и бананы. Что только не налепили. Какая красота вообще. Смотрите. Очень, по-моему, здорово. Вот так положишь, и прям как будто и правда это у нас пицца настоящая. Очень хочется теперь ее попробовать. Так. Ну как, вкусно? Говорят, вкусно. Вот такой вот кусочек пиццы от Чупа-Чупс. И мне кажется, это замечательный десерт, и любому ребенку понравится. И будет интересно и прикольно ее открыть и скушать, и поделиться с друзьями. Ну что ж, друзья, вот такие сюрпризы открывали мы сегодня. Познакомились с новеньким десертиком Kidsworth серии «Щенячий патруль». Также открыли чудесную мармеладную пиццу. Мне она очень понравилась, прикольная идея и задумка. Пишите, что вы думаете об этих сюрпризах в комментариях, мне будет интересно почитать. Всем спасибо, что досмотрели до конца. Подписывайтесь на канал, ставьте пальчики вверх, если видео вам понравилось. И всем пока-пока и до новых встреч!